Понеділок, 8 серпня, оперативна нарада у міського голови. Наше місто отримало з області нову техніку. Багатофункціональний трактор нового типу прибиратиме вулиці і влітку, і взимку. Департаменту ЖКХ була моя просьба десь місяця два назад три. Просьба на город виділити якусь техніку. Первая просьба это выделить какой-то трактор, для, у которого была бы масса навесного оборудования. Такой трактор получен, управление ЖКХ будет его регистрировать на себя. Трактор это типа «Бобкэт» – это маленький трактор для, для городских улиц. Навесное оборудование у него следующее. У него отвал, у него роторный снегоочиститель шириной 2 метра, роторный снегоочиститель, которого у нас не было этой зимой. Потом у него погрузчик, у него экскаваторный ковш, так я понимаю, да? Ковш, ну как бы для уборки снега. Потом э, фронтальный погрузчик, щетка, э, да, шнек, шнекороторный роторный э, снегоочиститель и подрибнивач пеньков. То есть еще устройство для, когда после опилки деревья остаются пеньки, вот там на этом тракторе есть устройство, которое позволяет эти пеньки, ну, скажем так, ну, уничтожать, собственно говоря. Ще один автомобіль для вивозу сміття передали з області підприємству чисте місто. Наш міст отримав новий мусорозборочний автомобіль грузоподімності примірно 13 тонн. Новий абсолютно думали китайські ні тон производства Форд. Я надеюсь, он вольется. Ну и потом у Сергея Николаевича вся техника, которую он получил, чисто место на рабочем состоянии, все работает. Сейчас единственное, для этого форда будем предусматривать там контейнер задняя загрузка. Да, Сергей Николаевич? Задняя загрузка. Ну, еще предполагается получение для города еще э, некоторой техники. Ну, во-первых, бульдозер еще предполагается получить. Во-вторых, ще один мусорозборочний автомобіль предполагается получить, І там ще одну техніку предполагают. Ну, такого ще в принципі не було. Сниматься рядом с этой техникой я не збираюся. но для жителів, що за деньги обласного бюджету наш міст отримав таку техніку. Підприємство ЖРЕО має намір боротися з боржниками за принципом, який вже кілька років використовують тепломережі. Тобто спонукати людей платити за комунальні послуги за допомогою колекторів на сьогодні. Населення заборгувало підприємству більше 20 мільйонів гривень. Договор з по... Колекторами да, Сейчас и с ними будет і сніми да, підписано. И, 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 есть адреса, є суми, на которые будуть виконані роботи. Будемо договариваємо договоримося і вони приступають своїм роботам. А ось водоканал до послуг колекторів поки не вдається. Хоча жовтоводці винні заводу близько 6 мільйонів гривень. Ще 7 мільйонів заборгувало селище Сухабалка. По совхозу Желтореченскому там ситуация крайне тяжелая, 6 миллионов 977 тысяч, то есть 7 миллионов. Вот. Это то, что прошло по счетчику на межи балансовой належности. Евгений Анатольевич, готовьтесь во вторник. У нас будут представители этого предприятия, которые сейчас стоят за этим предприятием государственным. В том числе будет народный депутат, который курирует район, вы поняли кто. Во вторник мы запланировали, вчера встречались с ними, запланировали встречу по этому вопросу. Я вопрос озвучил по воде. Вопрос серьезный, вот, поэтому будем решать, потому что они понимают, что долги такие дальше накапливаться не могут однозначно. Окрім великих боргів, на водоканалі й інша проблема. Поновились крадіжки крышок від каналізаційних люків. На прошлой неделе были сворованы опять крышки канализационных э, колодцев значит, в районе детского сада номер 35, вот, бульвар Свободы 47, значит, э, Славы 22, Казацкой Славы 22 и Гагарина 14. Вот, все э, протоколы совместно с полицией оформлены, значит, заявления подготовлены, расчеты ущерба выполнены, значит, и предоставлены официально в ГВД для того, чтобы они со своей стороны проводили работу с преступниками. У меня к вам большая просьба. У нас уже есть обращение от граждан города и жителей по поводу того, что они готовы за свой счет во внутридворовых сетях устанавливать люки альтернативные, не только металлические, для того, чтобы дети не падали. Поэтому убедительная просьба, особенно, скажем так, работать с населением, если такие обращения есть, помочь для того, чтобы сотрудники вышли, установили люки даже приобретенные. С удовольствием мы с населением будем работать в этом направлении. Ну а кроме этого мы, естественно, немедленно по выявлению таких случаев, значит, или, или это население выявляет, сообщает диспетчерской службе, значит, или это ГВД, или мы при обходах, то мы немедленно накрываем эти колодцы, значит, соответствующим образом. Как железобетонными изделиями, так и деревянными, так и пластиковыми. Вот. Ну, к сожалению, в данном случае вот те, то, те, примеры, которые я привел, они все на проезжей части или на тротуаре. Там как говорится, вспомогательными э, не, не, обойдешься. Про перспективы на наступный упаливальный сезон рассказал новый директор Жовтоводск тепломережи. А перспективы не веселі. Тариф на тепло зросте вдвічі. Тариф на тепловую энергию для, ну скажем сейчас, мы говорим о населении, ну и для всех. 1157 гривен. Это рост почти в два раза по сравнению с прошлым годом. Нужно быть готовым к тому, что оплата за квадратный метр, э, за тепловую энергию, будет приближаться в январе к 40 гривнам за квадратный метр. То есть мы будем сейчас, то, что от нас зависит делать, это силами службы отдела э, сбыта информировать население о том, что... В первую очередь подавать на субсидии и льготы. В таком случае мы хоть как-то сможем платить за энергоносители. 82% заложено в нынешний тариф, это оплата за газ. То есть осталось только 18% для того, чтобы поддерживать воснабжение города и предприятия в каком-то ну, работоспособном состоянии. Наши э, планы в этом. Направлении это энергосбережение, э, то есть убрать утечки и потери тепла от, от, по изоляции, что мы можем сделать, потери тепла у потребителей, которые мы не учитываем. Для этого мы э, предлагаем, вернее, будем упразднять должность главного инженера заместителя главного инженера, э, вводить теплотехническую инспекцию. Перерозприділяти людей із відділу збита в цю інспекцію з тим, щоб плотно працювати з потребітелями на трасах по утечкам. І програма максимум наша то свісті утечек к нулю. Влада обіцяє дати людям змогу самим обирати, як обігріватися взимку. Чи дозволять нарешті жовтоводцям індивідуальне опалення? Про це дивіться далі. Мы разработали положение о работе межведомственной комиссии, которая будет выдавать разрешение на отключение централизованной системы отопления. Такого положения не было никогда. Мы это обещали избирателям, мы это разработали. Егор Борисович, как председатель этой комиссии, 3 августа провел первое заседание. Там крики были и так далее. Если люди не могут выжить в этой ситуации, но готовы сделать себе индивидуальное отопление, то надо такую возможность им дать, потому что в конце концов в законе про тепло теплопостачания, написана фраза о том, что человек имеет право выбрать теплопостачающую организацию. То есть, в конце концов, свобода – это прежде всего свобода выбора. Если техническая возможность позволяет человеку сделать индивидуальное отопление, то почему такой возможности им не дать, в конце концов? Потому что та ситуация, когда теплосети отключается в конце концов, из-за того, что не проплачивает за газ, за прежние долги. А люди будут сидеть без тепла, но в конце концов вы сидите в нашей лодке, которая тонет, но будете тонуть вместе с нами. Это, я считаю, недопустимо, и мне кажется, мы здесь с вами сходимся. 3 августа было первое заседание этой комиссии. Просьба, Сергей Александрович, поскольку вы здесь главный в этой комиссии, ваш представитель будет главный, который будет давать, реш принимать решение про предоставление разрешение на отключение, прошу то же самое, скажем, присылать как бы, человека, который будет вашу линию проводить на этой комиссии, а не тупо не давать разрешение. Потому что когда мне рассказывают о нарушении баланса, вы как специалист понимаете, в том числе вы специалист с высшим образованием, практик понимаете, что когда говорят о нарушении баланса, это просто спекуляция понять. Никакого баланса там Никто не нарушено и так далее, и так далее. Присылайте человека, который будет нам помогать, а не будет нам мешать. Вы услышали, да? Я буду попервах сам приходить, это потому правильно. что это очень важный вопрос. Это правильно, потому что мнение следующее. <свят> Те города, которые перешли на автономное отопление, в том числе Вольногорск, да, есть проблемы. Когда люди получают разрешение, потом ставят в своей квартире отопление, а забывают, а кто будет оплачивать отопление подвалом. Потому что в подвале находится коммуникация центрального водоснабжения, водоотведения. И если у вас сквозняки в подвале, то эти коммуникации перемерзают. В Вольногорске это произошло. При температуре минус 15-20 градусов, если сквозняки, то в подвале коммуникации канализационное и централизованное водоснабжение перемерзают. Потому что вы забыли, что вы же за них решили не платить. Вы же там отопление их тоже котел не установил в подвале. Вот эта проблема решается в том числе в том числе совместными усилиями всех жителей дома, не забывайте, что вы ответственны за весь дом, ну и в том числе утепление. Во всех остальных случаях индивидуальное отопление решает главную проблему. Если ты лично не платишь, тебя лично отключили, и все, будь здоров. Мы все-таки пошли по пути прогрессивному, мы же понимаем, у жителей выбора нету сейчас, вариантов нет. То есть надо давать разрешение на отключение. Потому что ситуация такая, если теплосети завтра закроются вообще, то жители города останутся один на один зимой. То есть у них нет выбора вообще. Поэтому разрешение, я считаю, надо давать и будем давать. Працівники рынку против уличных торговцев. На ринку по вулиці Ярослава Мудрого, колишня вулиця Дзержинського, ведуть боротьбу з незаконною торгівлею. Поки що словесно по ініціативі Горсовета була проведена спільна робота з міліцією, з адміністрацією з представниками сполкому, значить, з людьми, які торгують на вулиці. Вислушали всі їх відговорки. Все их претензии, в том числе, там и, и, и порешали все проблемы вступление, со вступлением в НАТО, в Европу, а, вот, сняли президента. В общем, все, все, завели на базар, показали. Значит, у нас торгуют люди, которые тоже в возрасте торгуют, занимают торговые места на рынке и живут, несмотря на то, что не хватает на тротуаре людей за ноги. Вроде бы убедили, значит, работу провели титаническую. Даже нашлись там некоторые из этих пожилых женщин, которые приняли решение прийти и стать на рынок. Вот. Ну, правда, на следующий день они не появились. Собственно. Новини медицины. Жовтоводців схвилювала звістка про те, що невідкладна допомога в нашому місті не виїжджатиме вночі. Керівництво СМСШ 9 запевняє, що приводу для паніки немає. Все-таки я уже объясняла, где они раз, люди поднимают этот вопрос, что у нас не будет вечером скорой помощи. Нет, у нас разделение экстренная помощь и неотложная помощь. Неотложная помощь обслуживает только на дому и только диспансерных больных, у которых идет обострение, либо температура там, респираторная. Вот. Поэтому и вызова принимает скорая, та же экстренная помощь, и она их делит, и сама на нас переадресовывает на нашу машину. У нас просто будет теперь только с 8 до 8, но это будет с 1 октября, да? а в ночное время они вызова будут обслуживать сами. Но всегда, если там идут диспансерные больные, которые могли бы обратиться днем, а обращаются ночью, жду, и сейчас тоже такая ситуация, спрашиваем, почему ночью в 11 часов обратились. Они да, ну, думали, что днем пройдет. Поэтому вот это будут считаться как необоснованное вызования, потом их фиксируют и передают нам на участковую службу для того, чтобы э, работали с пациентами. Но ну, я думаю, перед уже за неделю, за две до того, как будем нет, ложка у нас э, начнет работать дневное время, мы еще мы по телевидению четко проведем несколько раз, а может и в газете напишем, как будут делиться эти вызова далее. Но вот то, что она будет уже закрыта, мы, в общем-то, уже приказ давно подписан. Майже вырешены питания из МСЭК. Она уж будет закрыта. МСЭК у нас не единое, Это идет по общим заболеваниям и онкологии. У нас еще есть МСЕК по психиатрии и по туберкулезу. Эти МСЭКи давно не наши. По психиатрии к нам идет выездная бригада всегда с Кривого Рога. Мы назначаем, готовим только документы, они приезжают и проводят осмотры. Этот вопрос мы оговаривали во время комиссии с председателем консором. Шел вопрос о том, что если они, потому что есть у нас много тяжелых лежачих больных, как будет вопрос в том, чтобы они, кто, конечно, может поехать в Кривой Рог, а кто не сможет поехать. То есть мы готовим приказ о закрытии МСЭК, и тогда оговариваем уже маршруты пациентов, как они, мы готовим документы, и они, в общем-то, будут выездные Ліцензія у нас ліцензія є на больницю, ліцензії нам нет. Тому тут вопрос уже скажем так практично не оговаривается. І до теми харчування хворих. Майже детективна історія трапилась на минулому тижні, свідком якої став міський голова Володимир Абрамов. Отже, далі історія про кашу. На першу неделе еду я на велосипеді вечора часов сім по Первомайська і На перекресті Первомайська. И у Бульвар Свободы по встречной меня поразило. Ну, женщина на велосипеде едет по встречной. От СМСЧ, от поликлиники номер один старой, со стороны музея, поворачивает навстречу мне женщина с двумя ведрами каши. Я так понимаю, она ехала оттуда. Оттуда ехала. Двумя ведрами каши, полными ведрами каши. То есть, либо перевыполнили план, вот лишнее приготовили, либо люди отказались. Вы меня слышите по питанию? То есть я понимаю, что это, может быть, два ведра каши не стоят тысячу гривен, но меня просто поразило полное, полное ведра каши. И мы их полностью выдаем с пищеблока, то это может быть только с отделений. Если положено на 160 человек, сколько там, килограмм? Вот, я 16 тушь, я увидел. Ні, такі хатаких одкода побальниця не там знаходиться. Я уражені жовтих вод. ви, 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 ви мене слышите? <свят> я очевидець собиття, яке я відділ. Поэтому я вам розказу то, що я увідуадим часом жовтоводців продовжують кусати, але вже не стільки собаки, скільки комахи. До лікарні часто звертаються пацієнти з важкими алергічними реакціями після укусів оста бджіл. Тож бережіть себя та вчасно звертайтесь за медичною допомогою.